Ну, что-то... Не знаю, мне кажется, я нейтрален. На белый, да. Но я по настроению уже болею. Не, ну Егор хотя бы очко утешительно. Встретил там и салют. Не, ну Эйл за Рейблс. Если запотеет, он их тянет двоих. Ника все-таки не совсем мертвый. Иногда старания не, ничего не делают. Может лучше наоборот уйти в закрытую игру. Смотрим. Нормально. Его вам главное не терять. Раш главное не потерять. Он был хитовый, и он попал с арбалета, потом хитанул нечестным, и все, он жив. Yeah. Догоняют. Сколько? Все, еще пару серий и уравняли.
Эйвел любит разгоняться медленно. А противник расслабится уже. У Эйвела скорость быстрее, чем у Эйвела. И более точечно. Он, походу, вместе с собакой дела сделал. Да, счет не очень. Зря он продолжает рашить. Лучше бы покомперил. С шариками там, с чем-нибудь. Магнум явно не надо сейчас лидирующее оружие ставить. Хотя бы так. Может, они вообще специально его ловят? А вот его выбегут. Прощают.
Короче, Фархас такой игрой, конечно, не выйдет уже. Ну, Альфа предлагалось на выбор Куста или Чачу, и кого-то еще. Он выбрал Чачу. И потом Куст, он проигнорил приглашение. Я вызывал. Чачу. Я думаю, он бы не стал. Да Джен она бы заруинила. Она бы даже не пришла, наверное. Как Фишер, давай сыграем кал. Взял сейчас. Да никто не тебя не кикает, никто тебя ничего не. Ты сам летаешь? Ну, Ника, кстати, собрался. Это более-менее еще. Видишь, они еще без связи играют. Егор на связи, а я уйду. Ну, я и говорю. Но в прошлую игру я ему хотя бы говорил, что делать. Сейчас молчит. Хотя Ник его один хуй не слушал. У меня другая. Но на моем видении он его не слушал. Потому что он не держал ТП. Он был все время внизу. Ника, в принципе, важно в таге делать. Сейчас надо. Все сравняли. Идеальный баланс пока.
там опыт берет свое, нафиг. Десятилетней давности. Егор, это скилл, по сути, набрали меньше, чем год прошел. Бля, ну, извините, надо было дожиматься. Сейчас, если они там Ника... А, Ника здесь. Бля, пиздец. Опасно. Сейчас хуяк это добавлю. Эйл сейчас покинет. Да, там стрела была, пиздец, чё. Флакерная. Red team wins. Нормально.